Нещодавно голова районної державної адміністрації в телефонному режимі спілкувався з мешканцями Красноградського району. Кожен бажаючий міг порушити перед головою райдержадміністрації конкретну проблему або озвучити питання, що хвилює ту чи іншу територіальну громаду. Протягом відведеного часу надійшло більше десяти телефонних дзвінків. Серед актуальних питань, які порушувалися мешканцями міста і району, завершення гасифікації вулиці Піщаної, проведення вуличного освітлення в селі Піщанка, ремонт водозабірних светловин у селі Петрівка, лагув центрального кладовища міста. Завершення гандифікації. За словами голови районної державної адміністрації Романа Квартенка, прямі телефонні лінії стануть традиційними, а додають більше можливостей не лише вивчати і оперативно реагувати на різноманітні проблеми людей, а й контролювати роботу різних служб і організацій. Я вважаю, що то, що ми сьогодні провели. прямую линию по общению с жителями Краснограда, это говорит о том, что мы начали реализовывать нашу программу по обратной связи, по тем обещаниям, которые мы давали на приемах, на, на днях села. И самое главное, что сегодня мы пришли, и я пришел к такому выводу, что мы должны эти линии прямые сделать традиционными. Они будут проходить раз в месяц. Мы будем, может быть, увеличивать время, Само будем приглашать все управления и все службы района для того, чтобы оперативно реагировать сразу на те замечания или на те просьбы или на, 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 на те... Может быть, недочеты в нашей работе, которые, которые есть, для того, чтобы э, если э, житель Красноградского района позвонил, и эта проблема решаема и решаема быстро, то чтобы она оперативно решалась. И самое главное, что я понял одно, что проблем очень много, они существуют, но они практически все решаемы. В прессе и везде будут 10 наших направлений приоритетных по которому будет двигаться районная государственная администрация для того, чтобы сделать жизнь всех, кто проживает на территории Краснограда, лучше, достойнее и самое главное, чтобы реализовать вот то намеченное, чтобы это не осталось пустыми словами и болтовнями, а чтобы это были те 10 направлений, которые мы реализуем, которые мы Начнем делать и обязательно э, потом отчитаемся о выполнении каждого из направлений.